Привет. О чем разговаривать? По-разному бывает, ребят, по-разному. Вы, от вы откуда? Родом или регион? Да как хотите. С Пятигорска. Пятигорск, Северный Кавказ. У меня просто почему-то пишет Латвия. Ну ладно. А, у меня VPN включен скорее. А, да, у вас проблема с соединением. У меня тоже иногда бывает, но сегодня вроде нормально работает. А вы где-нибудь стримите или вы снимаете видео, может, какое-нибудь? Нет, я в Белгороде в военкомате работаю. Белгород. Белгород, да. Белгород, военком. Мы, Я был в Белгороде где-то, знаете, мне было, наверное, лет 8, я там был. Ну, а я уже 50 лет тут. Ну, даже больше. Ну, это... Да, часть, даже часть, даже это немножко будет. больше. Даже немножко больше. А, естественно, у меня тут происходят иногда совещания, и поэтому у меня достаточно хорошее оборудование стоит, в принципе. <соединяющий> <соединяющий> ну, Не знаю, что спросить, можно. Ну, министерство. Вы в армии служили? Мне пока 17. То а есть, черт возьми, а. А я хотел вас пригласить. Ну, я встаю на учете уже. Ну, естественно, встаю. куда вы же я уже 14 лет на учете. Куда я денусь, куда я денусь, однозначно, правильно? Однозначно, однозначно. Пока 17, но скоро, через годик еще. Ну, это вы на срочку попадете. Может быть, ну, если попаду, то поступлю куда-нибудь, то да, скорее всего. А, собираетесь поступать, учиться на кого-то, да? Может быть, да, хочу на таможню академию пойти. Коррупционером хотите стать? Ну, да. Нехорошо, нехорошо. Понимаете, коррупция как и раковая опухоль, она э, любое государство э, разъедает, просто съедает изнутри. А вы хотите стать коррупционером. Ну, разве можно? Вы сейчас так говорите, я сейчас откажусь от того, что. Правильно, и приходите ко мне в армию. У нас тут, Все, кор... у нас тут коррупции практически никакой нет. Разве что, разве что вы со мной познакомитесь поближе, и я вас устрою какую-нибудь приличную часть. Так. Конечно, никакой коррупции. Как же? Еще бы. Еще бы. Поговорим. Здравствуйте. Что у вас с пальцем? Нервный тик. Нет. А это вы градусник сбиваете. Да, да. да. Это правильно, правильно. Температура какая? Температура какая? С... Э, 183. Сумасшедшего роду были? Что? Сумасшедшего роду были? Нет. Будут. А 183, по какой шкале у вас? Километры в час. Угу. Умный мальчик, умный, ничего не скажешь. Откуда сам? Находчивый. Находчивый, находчивый. Сочи, это самовольное оставление части? Чего? У нас в армии Сочи. Называют э, военнослужащих, которые самовольно оставили часть. Понимаешь? Э, сокращенно Соч. Ушел в Сочи, говорят. Самовольное оставление части. И, значит, они а -а -а -а. подлежат немедленной, немедленной э, обнуляции. Я понял. Хотите к нам в армию? Да, я в армии был, тоже, точно так же. кто был. в армии был, у того Паркинсона не бывает. Так у меня не Паркинсон. А, это вы градусник сбивали, я помню. Понял, понял. Да, это шуточка, минуточка. Шуточка, прямо. минуточка. Это прямо КВН какой-то. Да. Не... хотели хотите ли в армию? В армию не хотите ли? Я уже был. Ну, что и я был. Я снова в армии. Потому что Родина сказала, надо. Комсомол ответил, есть нечего. Понял. Ну, я вот учебу закончу, планирую, конечно. А на кого же вы, батенька, учитесь? На градусника? Медик. Вы имеете, вот <laughs> я недалек был от истины. Как раз очень хорошо. Будете у нас в эвакуации службу служить. Рад, Конечно, ратную, проблем нет. Радную, радную. Офицерское звание у вас есть? Да. В каком вы звании? Младший лейтенант. Младший лейтенант. Станете старшим, если времени хватит, конечно. Спасибо. Ну, тут же не ко мне, тут не ко мне. Тут к врагам нашим надо обращаться вам. Не, не дай бог. Да я этих врагов каждого подорву. Чем? Градусник? Хоть я сам Гр... не русский, но я всех... Убью, понятно. понятно. Нет. А вы не русский? А, как... а какой? Я не русский. А какой? Ну, я если скажу, вы скажете ухо. Уезжай. Чего это вдруг? Я же я... Не, не шовинист какой-нибудь. Ну, ну что вы? Я армянин. Почему я, я, армянин. я должен сказать уезжай? Оставайтесь. У... Российск... Ну, не знаю. Вот вы же слышали... Заявление вице-спикера Государственной Думы Петра Толстого. Какое? Он сказал, что все граждане России должны считаться русскими. Не, не надо никаких вот этих вот армянин, Дагестанец, там, Лезгин и так далее, Бергел. Все русские. Есть паспорт России, значит, русский. Ну и происхождение у меня не русское. Ну как это не русское? Вы по-армянски говорить умеете? Происхождение не русское. Вы по-армянски а... говорить умеете? Конечно. Хорошо говорите по-армянски? Да, свободно. Как на армянском языке молоко? Кат. Как? Кат. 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 Кат, кат молоко. Небо. Еркинг. Свобода. А за А за Ну, значит, придется забыть армянский язык. Ну что, чтобы стать русским, надо русский язык. Нет, знать. нет, никогда в жизни. Почему? Вы слышали, что говорил Песков? През... Пресс-секретарь, да, слышал, иногда слушаю. Да, что... да, да. И что он говорил? Он говорил, его один азербайджанец, парень, спросил, говорит. Там что-то спросил по поводу азербайджанцев, потом начал да, пресс-секретарь Песков говорить о армянах, что вот 3 миллиона армян живет в России, mm -hmm. мы их любим, они нас любят, mm -hmm. и примерно столько же, может чуть поменьше азербайджанцев он сказал. И все мы будем жить дружно, и как жили веками, так и будем. Долго жить. и счастливо и умрем в один день от оргазма, судя по всему. Почему? Ну, что, хорошая смерть от оргазма. Нет. Я же не говорю, что так это, это вообще я при же не... чем тут? Извините, это, это вообще при чем тут? Но я просто продолжил мысль господина Пескова: Будем жить долго и счастливо и умрем в один день от оргазма. От какого оргазма? Ну, не знаю. У кого клиторный, у кого какой-нибудь другой вагинальный. Вы же медик, вам виднее. Ну а зачем, ну зачем вот так говорить? Не понял, а в чем... Я знаю, чем, что есть... В чем, я в чем, знаю, в чем что плохие есть слова? Я вас чем-то армяне обидит. Я абсолютно я не нормально забыл. отношусь к армянам, прекратите. Не, не надо мне приписывать... Ну зачем русифицировать меня и говорить забыть? А, -а, -а забудь в этом смысле, вы про это говорите. Но это же не мои слова, я вам процитировал э, слова спикера, вице-спикера государственной Думы. Нет, вы же мне сказали забудь армянский. Я не сказал забудь, я сказал забудете. Почему? Ну, потому что вице-спикер Государственной Думы считает, что все люди, имеющие граждан паспорт России, должны быть русскими. Я, кстати, тоже не русский, должен я вам заметить. А кто вы, по национальности? Я украинец. А вы откуда? Из Белгорода. Ну, бывает же, что в Сочи живут армяне, а в Белгороде украинцы. Так же бывает? Не, ничего не говорю. Ну. Вы за Россию? Ну а как же, куда же мне деваться, я служу в российской-то армии, не, не, не в украинской. Что? Как же, Все, как понял. же это иначе? Но ну, когда президент нашей страны вдруг заявил, что никаких украинцев не существует, меня это точно так же зацепило, как и вас, когда я вам процитировал высказывание вице-спикера Госдумы Толстого, внука графа. Так, ну, давайте признаем. Слова пресс-секретаря Пескова будут важнее, чем этого вице-спикера. Не знаю, вице-спикер лицо официальное, а Песков лицо неофициальное. Ну так он никаких властных полномочий не имеет, он просто озвучивает э, точку зрения э, администрации Но президента. К его, к его словам прислушиваются больше, чем Н к этому. Неправда, властных полномочий значительно больше у вице-спикера Госдумы, это субъект э, законодательной Я власти. Я не говорю властные полномочия. Я говорю, как народ относится к этому. Ну, не знаю. Владимир Владимирович как-то заявил, что Песков болтает иногда, что не попадя, а мне потом разгребая за него. Поэтому я бы не стал я, так я однозначно знаю, утверждать. Я, я бы не стал, так однозначно. Но вот утверждать. вы в улетке, допустим, э -э вот сидите, вы любого человека. А скажите, могу сидеть, я вас видеть? Вы... Потому что я разговариваю с вашим лбом, и у меня, начинает... и у меня начинается начинается уже какой-то. Ага, ну хорошо, мне ладно. Еще... ладно, неудобно. Вы на работе, да? Нет. Нет. А вы студенты? Я или... подписываю бумагу. Вы сту... да. студент. Вы на каком да, курсе да, да. учитесь? Третий. Э, расшифруйте мне э, слово ДНК. Это же сокращение. Да, да, да. Ну как полностью ДНК? Щось. А, ти... Учись, студент. <клух> Ось вам рівень э, царського освіти. Ось вам рівень російського освіти. Навіть я Юра, знаю. Ну, що сказати? Ось так. Ось так. Так, да, друзі, ось пані Оксаночка Бриковець пропонує підписатись на канал пана Володимира Старий Діка і я вам пропоную зробити те ж саме. Пан Володимир, старий дикобраз. Підписуйтесь. Людина легендарна.